Его встречали повсюду. На улицах в сонные дни. Он шел и нес свое чудо, спотыкаясь в морозной тени. Входил в свою тихую келью, зажигал последний свет, ставил лампадку веселью и пышных лилий букет. Над ним дивились со смехом, говорили, что он чудак. Он думал о шубке смехом и опять скрывался во мрак. Однажды его проводили, он весел и счастлив был. А утром в гроб уложили. И тихо священник служил.